Траву мать и мачехи с глубокой древности применяли от кашля при простуде. Ею лечили бронхит, астму, применяли при лечении пневмонии, плеврита, использовали ее листья при составлении различных грудных сборов и патагонных чаев. Помимо этого ее использовали при лечении желудочных заболеваний, при водянке, туберкулезе легких, а также при многих других серьезных заболеваниях. Даже зубную боль снимали с помощью листьев мать и мачехи. В настоящее время листья мать и мачехи используются в качестве вяжущего, отхаркивающего, разжижающего мокроту и уменьшающего воспалительный процесс средства при различных заболеваниях бронхов, легких и горла. В составе всевозможных сборов вместе с другими лекарственными растениями листья применяют не только как отхаркивающее средство, но и при заболеваниях желудка и кишечника, при заболеваниях полости рта.